Никакого Убера или болта в Неаполе нету. Ну, вернее, Убер есть, но там какой-то Uber Black, какие-то заоблачные цены. Есть только мафия таксиста, вот такие вот машины. Кому на Динаполе. Ну, никаких терминалов банковских там замечено не было. Есть только какие-то... Принимают наличку и табличку тебе показывают, откуда куда ехать и по этим ценам должен заплатить то есть нам такси в аэропорт из города обошлось 28 с половиной евро вот но никаких тут нету ни, ни уклонов, ни болтов еще и, то есть есть стоянка ты приходишь на стоянку здравствуйте, хочу ехать говоришь куда, ну по старинке как у нас раньше, можно по телефону еще вызвать звонишь по итальянскому номеру, к тебе приедет. Ну, либо в гостинице можно попросить. Такие вот технологии в Италии.